Здравствуйте, дорогие друзья! С вами Софья Даринская, президент Международного бюро по правам человека в сфере душевного здоровья и руководитель Центра медицинского информирования Софьи Даринской. И сегодня в качестве информирования я хочу вам рассказать кусочек лекции, по-моему, по терапии, которую я прослушала в 1993 году, где профессор очень легко и просто рассказал, как справляться с вирусной атакой, а именно как осуществлять профилактику гриппа. И могу сказать, что применение этих данных позволило мне и членам моей семьи с 1993 года больше никогда не болеть гриппом. Я хочу вам сегодня об этом рассказать, потому что, к сожалению, как-то в последнее время все просто забыли, я уж не знаю, каким-то волшебным образом, знаете, как это так, в «Люди в черном» все забыли. Как-то врачи и фармкомпании, я уж не хочу, опять же, вдаваться в эти подробности, забыли, что вирус гриппа, он чрезвычайно изменчив. И несколько человек, которые заразились друг от друга, сидя в одной комнате, могут болеть разными вирусами, разновидностями гриппа. Следовательно, именно поэтому в Советском Союзе прохладно относились к прививкам от гриппа. И именно поэтому в Советском Союзе они не получали такого большого распространения, потому что тогда еще чиновники от медицины помнили и вирусологию, и иммунологию, и, в общем-то, понимали, что нужно повышать сопротивляемость конкретного организма к вирусной атаке. Итак, я вам сейчас нарисую. Это стенка, ну, например, стенка гортани, да? Она, как вы сами понимаете, состоит из клеток. Это вот клеточки. И человек, вдыхая, да, грипп у нас передается воздушно-капельным путем, кто-то чихнул, вы вдохнули, и вот к вам летят этот вирус прилетел, да, вот эта порция вируса. Как вирус, что делает вирус? Вирус садится на клетку и начинает ее разрушать. Из обломков клетки вирус собирает себе подобных, и эти уже новые вирусы садятся на другие клетки, разрушают, и из обломков клеток собираются новые вирусы. Вот если на пальцах, схема заражения вирусом гриппа выглядит именно так. В момент атаки вируса, как вы сами понимаете, чем выше иммунитет у организма, тем организм лучше сопротивляется этой вирусной атаке. Некоторые люди, я знаю, что говорят, что во время вирусной атаки нужно пить антибиотики. Ни в коем случае. Когда нужно подключать антибиотики? Как вы сами понимаете, при разрушении клеток здесь образуется рана, грубо говоря, на которую уже садятся бактерии, и это называется вторичная инфекция. Так вот, уже при том, что когда после разрушения клеток вирусами гриппа подсоединяются уже вторичная инфекция бактериальная, вот тогда вступают в действие антибиотики. При первичной вирусной атаке никакие антибиотики действовать не могут. Как же нам с вами повысить иммунитет? Есть различные... Вот что пытаются, кстати, сделать прививки, да, они пытаются повысить иммунитет, только они вам как бы повышают иммунитет от одного вируса гриппа, а к вам прилетел другой, поэтому это не работает. Теперь смотрите, давайте разберем нюанс. Вирус гриппа у нас летит на клетку и начинает ее разрушать. Вот я вам побольше сделаю, вот эта клетка, и вот здесь прилетел этот вирус гриппа и начинает разрушать мембрану клетки. Все, что нам нужно сделать, это нам нужно не позволить разрушить мембрану этой клетки. Для этого нам нужно принять антиоксидант, который, грубо говоря, вирус гриппа разрушает мембрану клетки, антиоксидант латает, он разрушает, антиоксидант латает.
и у нас вирусная атака прошла, клетки остались целыми. Грубо говоря, как, знаете, об стенку горох кинули горошинки, они от стенки отскочили и никакого урона не нанесли. Самый лучший и самый простейший антиоксидант – это витамин С. И схема во время вирусной атаки такова. Первые 2 дня вы принимаете 2 грамма витамина С в сутки. Первые 2 дня вы принимаете 2 грамма витамина С. Следующие 2 дня вы принимаете по 1 грамму витамина С в сутки. Следующие 3 дня вы принимаете по 500 миллиграмм витамина С в сутки. Это простейшая схема. В первые 2 суток 2 грамма, потом в следующие 2 суток по 1 грамму и в следующие 3 дня по 500 миллиграмм. Когда нужно начинать принимать? Как только вы почувствовали легкое недомогание. Что такое легкое недомогание при гриппе? У вас ни с того ни с сего резко понизилось настроение. Вы не знаете почему, но на вас такое ощущение, что навалилась, вот какая-то депрессия сама по себе пришла. У вас может быть легкое головокружение. Вы еще не чувствуете ломоту в суставах, но уже ощущение дискомфорта и вот какого-то неуюта. У вас сниженная какая-то вот легкость, вы хотите найти какое-то спокойное место, прилечь, вот сделать так, чтобы звуки вас не беспокоили. Это все признаки начинающегося гриппа. И вот как только вы это почувствовали, у вас должно быть в сумочке или там в дипломате, в вашей сумке, всегда у вас должен быть свежий витамин С. Я знаю, что витамин С продается в таких пакетиках, как порошок. Это то, что нужно. Он не должен быть какой-то великодорогой. По-моему, эти пакетики стоили 3 рубля. И вот вы берете и растворяете или выпиваете горошинки, обычный витамин С, там у Фавита, который производит, прекрасно работают эти витамины. И вы берете эту дозу и выпиваете. Сразу могу сказать, что когда вы пьете витамин С, пожалуйста, запивайте его киселем или кефиром, потому что это кислота, чтобы не было раздражения желудка. Еще лучше витамины принимать с едой, но когда организм заболевает, человек есть не хочет, но тем не менее, вот если вы просто так выпьете аскорбиновую кислоту, у вас может быть просто неприятное ощущение в желудке, но кислота начнет разъедать. Вот если вы будете применять эту простейшую схему, я вам гарантирую, вот это вот часть лекций, которая была нам прочитана в 93-м году, по-моему, на курсе терапии, я вам гарантирую, что вы не будете болеть гриппом так, как не болеют уже многие годы ни я, никто из членов моей семьи. С вами была Софья Даринская. Будьте здоровы. Всего доброго. До свидания.